это сложно. Где мое пиво? Ладно. Вообще, задержался я тут с тобой. Мне спать давно пора. Будь здоров, малыш. Я пошел. Карлсон? Карлсон! Ты где? Найду я даже прыщик на теле у слона. Как лев сражаюсь ради, тружусь я, как пчела. А не как у собаки, а глаз, как у орла. Оу, ес! Руки моей железной боятся, как огня. И в общем бесполезно скрываться от меня. Провор, не ем макати, вынос, левей вала. А не как у собаки, а глаз, как у орла. Оу, ес! Бывал я в разных странах, и если захочу, то поздно или рано я всех разоблачу. Как мышь крадусь во мраке, плыву, как камбала. А нюх, как у собаки, а глаз, как у орла. Не хочу так жить, не хочу лучше умереть, да. Умру, как мужчина, так всем будет лучше. Эх, жизнь моя жестянка, да ну ее в болото. Живу я как поганка.
местные водоемы прямо-таки кишат раками. После Подмосковья, где этих членистоногих осталось, к сожалению, не так уж и много, кажется, что здешние воды являются каким-то рачьим раем. Даже на Ахтубе, где считается, что раков много, нам не попадалось их столько на глаза. Но, возможно, это сравнительное изобилие связано с тем, что вода в здешних, напомню, горных речках прозрачная, и всякую живность, обитающую на дне, очень хорошо видно прямо с берега. Карлсоном.